Путешествие киномана. Выпуск 17. Мультфильм «Летучий корабль». Подкаст-версия. Год выпуска 1979. Длительность 18 минут. Режиссер Гарри Бардин. Сценарий Алексей Симуков. Студия Союзмультфильм. Кинопоиск 8,5. 79 год в истории. 6 ноября в СССР на экраны выходит сериал «Место встречи изменить нельзя» Станислава Говорухина. Состоялся литературный дебют Эдуарда Лимонова с произведением «Это я, Эдичка». Февраль. НЭК выпускает PC-8001, один из первых японских домашних компьютеров. Стадия 1. Обыденный мир. Экспозиция основных персонажей и отношений между ними. Забава хочет любви, царь хочет выгодно выдать дочь замуж, полкан хочет выгодно жениться на царской дочери. И только Иван Трубочист ничего не хочет, а просто влюбляется в Забаву без задних мыслей. Стадия 2. Зов к странствиям. «Как вызволять меня будешь?» спрашивает Забава Трубочиста, играя с ним на подоконнике в ладушки. Сама игра в ладушки говорит нам о незрелости Забавы и Ивана. Трубочист предлагает построить летучий корабль. Стадия 3. Отвержение зова. Отсутствует. Герой решительный, но скорее просто дурак. Стадия 4. Встреча с наставником. Отсутствует. Редкий случай. Водяной — это скорее привратник. Даритель по Владимиру Пропу. Не совсем понятно, почему Водяной помогает Ивану, дает инструмент и подсказку, где искать волшебные слова. Стадия 5. Преодоление первого порога. Песня всей четверки о своих мечтах в целом, и песня Ивана в частности перед встречей с Водяным. Стадия 6. Испытания, союзники, враги. Встреча с Водяным, бабками-ешками. Можно привлечь также встречу с полканом, но это лучше отнести к стадии 8. Квесты. 1. Водяной удержать волшебный инструмент. 2. Бабки-ешки подслушать волшебное заклинание для полета летучего корабля. Стадия 7. Приближение к сокрытой пещере. Очень короткий момент, когда Ивана связывают и собираются кинуть в озеро. В коротком метре данной стадии можно пренебречь. Но считаю, что в данном мультфильме стадия присутствует, хоть и очень маленькая. Стадия 8. Главное испытание. Встреча с полканом у летучего корабля, где тот хитростью выведывает у Ивана первую часть волшебного заклинания. По случайности Иван не успевает сказать вторую часть волшебных слов. Стража связывает нашего Трубочиста и топит его в озере. Символическая смерть героя. Стадия 9. Награда. Водяной спасает Ивана. Иван уводит Забаву с собой. Стадия 10. Обратный путь. Погоня за Иваном и Забавой во дворце. Забава меняется визуально. Стадия 11. Возрождение. Плюс стадия 12. Возвращение с эликсиром. Иван и Забава вместе. Иван прошел испытание смертью. Забава тоже претерпела изменения. Летучий корабль-эликсир, который должен отвести их в новую жизнь, где они будут самостоятельными. Конец. Выводы, вопросы, ассоциации. У Водяного волшебный инструмент лежит на дне озера. Он о нем знает, но не использует, а просто предпочитает жаловаться на свою жизнь. Визуальные изменения в героях. Многие герои визуально изменились к концу фильма. Кроме Ивана, его не пронять ничем. Царь остается без короны. Полкан, наоборот, получает корону, которая даже немного не налезает на его голову. Забава, проходя через дымоход, оставляет свое пышное платье, оказывается, она худышка. Борьба феодализма и буржуазии. Классовая борьба. На примере отношений полкана и царя. Сначала полкан работает на царя, а в финале делает царю предложение, от которого тот не может отказаться. Где предсмертные видения Ивана? Где тоннель, ведущий к свету? Где бордо моментов смерти? Где явление мирных божеств? Возможно, Иван не до конца умер, хороший был бы трип. Обратите внимание на момент влюбления Ивана в Забаву. В этот момент Забава в гневе бросает посуду из своего окна и яростно ругается. Боюсь предположить, что матушка Ивана вела себя подобным образом в его детстве. Теперь же он просто отреагировал на привычную игру, как она похожа на маму, а маму я так люблю. Иван у нас созависимый пациент, как бы он бессознательно не начал стремиться вызывать
в Забаве подобных состояний все чаще и чаще. Смогут ли Иван и Забава грамотно выстроить свои отношения в будущем? Смогут ли они обходиться без перманентной внешней угрозы своей любви? Забава все-таки царская дочь, ей нужен соответствующий уход, а то, что она пела о доме, печке и детях, могло быть простой фантазией. Как бы, по прошествии лет, Забава не заявила о своих украденных лучших годах. Забава может наиграться Иваном, как игрушкой, и выкинуть, когда спадет гормональная волна. Допускаю ее возврат домой. Ивану всыпет батагов и отправит в дальнюю деревню. Эпизод замнут и забудут, тем более они из разных сословий. Архетипы. Иван – решительный герой. Забава – обыкновенный герой. Водяной даритель – привратник. Бабки-ешки – NPC-шки. Полкан – тень. Стражи-пособники тени – привратники. Чем таким Иван понравился Водяному? Почему Водяной говорит так и быть? Мы пропустили какой-то момент в отношениях Ивана и Водяного, или Водяной настолько долго пребывает в одиночестве, что рад любому обществу?